stimați colegi, stimate domnule președinte, stimată asistență, deci am fost deja prezentat. Eu vă vorbesc de niște aspecte care, care țin de neutralitatea Republicii Moldova, principiile reflectate în Convenția de la Haga în 1907, și deci în care sau în cum, în ce mod ele sunt îndeplinite de conducerea actuală a Republicii Moldova, necătând că neutralitatea a fost declarată, a fost menținută la un nivel, spunem așa, respectuos, o perioadă foarte îndelungată de către cel puțin doi președinți ai Republicii Moldova, domnule președinte Lucinski și Voronin. Actualmente vreau să menționez și să vă declar cu toată responsabilitatea că principiile neutralității Republicii Moldova astăzi absolut nu sunt îndeplinite și nu sunt îndeplinite, vă raportez doar câteva puncte care sunt destul să spunem că Republica Moldova nu poate fi considerată drept stat neutru. Și anume, cu linie roșie în Convenție este subliniat precum că țara neutră nici într-un caz nu poate participa cu forțe armate în războiul țărilor vecine, nevecine, spunem, în alte state. Ce avem noi astăzi? Avem o companie în componență de cel puțin 100 de persoane care luptă astăzi în Ucraina din partea trupelor ucrainene și care prin instituțiile de stat, mă refer la televiziunea TV7, care a declarat în mod deschis unde acești militari care participă în război în Ucraina din partea ucrainienilor s-au prezentat sau s-au ține prezentat precum că noi astăzi luptăm pentru Ucraina, cum terminăm aici cu rușii, ne întoarcem în țară și ne vom clarifica cu veteranii forțelor armate din Republica Moldova care au ieșit și au declarat că dânșii mințin sau dânșii doresc că Republica Moldova să rămână stat neutru și că structurile de forță să nu bată cu bâta în populație. Doar pentru aceste două momente dânșii a declarat că se vor întoarce și se vor clarifica cu veteranii de Republica Moldova. 1. 2. Teritoriul Republicii Moldova astăzi este în mod deschis și asta au văzut-o majoritatea din noi, este folosită drept teritoriu de transportare a trupelor, a armamentului și a bunurilor materiale care sunt folosite în război. Doar aceste două momente deja dau dovadă că Republica Moldova nu poate fi considerată drept stat neutru, nici într-un caz. Prelungim să declarăm de la tribune înalte, precum că noi, Republica Moldova, fiind un stat independent, suveran și neutru, tra-ta-ta, mai departe. Nu, domnule. Dar să numim lucrurile așa cum ele stau. Eu, ca om militar, vreau să vă declar. Precum că, presupunem, mă scuzați, o să trec în limba rusă, fiindcă niște terminologii speciale, cel puțin eu astăzi nu pot să le raportez în limba moldovenească, fiindcă studiile operative militare speciale le-am obținut în limba rusă și am frică să nu-mi culp ceva, pe urmă să fiu criticat. Таким образом, друзья, я вам хочу доложить буквально следующее. Республика Молдова сегодня довооружается. Э,
есть декларация о том, что готовят мобилизацию страны. Давайте заглянем немножко назад, 91 год. Давайте не забудем толпы людей, которые собирались на площади, которые декларировали всякие разные лозунги против России. И кто там стоял? Но как в 92 году начались боевые действия, в результате, кстати, этих деклараций, эти горе-патриоты, которые на тот момент показывали, что они горят патриотизмом, оказалось, что они просто тлеют. Они убежали домой и шусь под юбку своей жены. И на разбой не пошли. Не участвовали в боевых действиях. Почему? Да потому, что это мнимый патриотизм. Это патриотизм, который никому не нужен. Он никогда не приводил к какому-то успеху или победе. И проводя аналогию, я вам со всей ответственностью говорю, что нынешние патриоты, которые таковыми себя позиционируют, они не являются патриотами. Это диверсанты, которые толкают истинных патриотов или людей, обреченных погонами, которым деваться некуда, они вынуждены будут участвовать в создаваемой уже зоне боевых действий на территории Республики Молдова. Если кто-то думает, что обойдется на берегах Днестра, глубоко ошибается. Вовлеченными в очередную военную провокацию будет вся территория. И я как человек военный, имея определенную оперативную подготовку, могу вам сказать следующее, что для того, или вернее, находясь в выгодном географическом положении, справа одна река, слева, с левого фланга другая река, я имею в виду пруд и Днестр. И коль скоро на сегодняшний день мы не имеем открыто определенного потенциального врага нашей страны, мы обязаны, я имею в виду та структура, которую я когда-то командовал, это генеральный штаб, обязан рассматривать всех как потенциальные враги. Так вот, на территории, что справа, что с левого фланга, потенциальный противник может развернуть до одной неполной армии, то есть до трех дивизий. Эти дивизии в случае, два случая, атаки на территорию Республики Молдова, или наоборот, Республика Молдова имеет претензии к кому-то и атакует, должны развернуть, мы рассматриваем первый вариант, нас атакуют. Эти три дивизии развернут согласно тактических и оперативных нормативов максимум 4 участка форсирования водной преграды. При условии обязательно, что мосты будут все взорваны, уничтожены. Что такое 4 участка форсирования водной преграды? Вы себе представляете? Чем мы можем обеспечить Республику Молдова? Учитывая тот факт, что для обеспечения предотвращения атаки на одном участке форсирования водной преграды необходимо 2 дивизиона РСЗВ «Ураган», либо 5 полков вылетов штурмовой авиации. Есть у нас первое? Нету. Нету. Мы продали. Уничтожили, взорвали. Закопали, что угодно. Но у нас нету сейчас РСЗО «Ураган». Потому что кто-то когда-то ходил с пеной у рта, доказывал, что РСЗО «Ураган» является оружием массового уничтожения. Дорогие мои, это же не так. И я всячески пытался доказать обратное. Однако меня никто не услышал. Для того, чтобы обеспечить развертывание, нам нужно минимум 5 комплектов мобилизационного ресурса страны. Армия, предположим, порядка должна быть 60 тысяч бойцов. Бойцов, офицеров и так далее. Умножить на 5 это должен быть мобилизационный ресурс. Где он у нас подготовленный мобресурс? Кто у нас когда занимался мобресурсом? Да никто. Забыли.
давно забыли, давно эти списки уничтожили, давно эти списки сожгли, и никто после 93-го года туда не занимался этими вопросами. И говорить о том, что сегодня мы, это министр обороны докладывает, что сегодня мы в состоянии развернуть, кого развернуть? Кого развернуть? Да никого вы не поймаете, потому что все убегут. Либо через форсировать будут реку Прут, либо Днестр. Но здесь вы никого не поймаете. Потому что того патриотизма, который был в 92-м году, сегодня уже нету. Потому что те, которые участвовали в 92-м году в этой войне, были обмануты, были все обещания не выполнены и так далее. Ничего нету. И что, кто-то пойдет вам сегодня повторять те ошибки, да никогда в жизни. Да еще и учитывая, что контингент Республики Молдова, я об этом говорил еще в 93-м году, на сегодняшний день подготовлен и воспитан в антипатриотизме по отношению к Республике Молдова. Один факт, что против 50 молодых людей, которые уезжают в Россию на учебу, 5000 едут в Румынию на обучение, на различных уровнях, начиная от колледжа и заканчивая университетом и постуниверситетским образованием. Вы что думаете, что их просто так там обучают? Вы что думаете, что их там не воспитывают? Очень хорошо это делают и с большим успехом. Сегодня говорить о том, что у нас в Молдове есть патриотические силы, можно с большим резервом. Можно очень осторожно. Поэтому лучший выход для Республики Молдова сегодня, и об этом мы должны громко говорить и всем доказывать, является не полный нейтралитет, предусмотренный от А до Я конвенцией Гаагской 1907 года. Нас должны признать мировые сообщества в качестве нейтрального государства. Нас должны признать большинство государств, и особенно соседей, которые ни один из соседей нас еще не признал нейтральным. Вот к чему мы должны стремиться. И вот являясь членом Координационного совета, где мы сегодня находимся, нам надо более, как уже отметил президент Лучинский, нам надо громче стучаться во властные двери. Нам надо выходить в масс-медиа. Нам надо чаще появляться перед телевизором, чтобы люди нас поняли, что нас толкают в убийство, уничтожение страны. Вы что думаете, если правые со стороны Днестра и Прута пойдут две огромные силы, и те боевые действия, которые могут развернуться на территории Молдовы, тут камень на камне ничего не останется. Вы же посмотрите, что делается с Милобайскими, с Артемовскими и другими городами и селениями на Украине. Куда деть хотя бы 2,5-миллионный контингент Республики Молдова, который остался здесь. Остальные более боеспособные давно убежали. Здесь остались в основном пенсионеры и немощные, и дети. Так вот, убивать будут детей, убивать будут стариков. Я как активный участник боевых действий 92-го года, чему я каюсь. Я презираю любую войну. Я презираю убийство гражданского населения. Я презираю тех руководителей, которые толкают народы на войну. Спасибо.